Сегодня в городе Пров... Провары проходит, э, турнир, пройдет турнир с рукопашного боя э, среди малышей. Это первый турнир который э, среди детей, который происходит в Проварах. Очень хотелось бы, чтобы этот турнир дал толчок для дальнейших соревнований как украины, так и международных, чтобы Провары у нас стало центром рукопашного боя Киевской области. Мне приятно э, говорить о том, что тренера клуба «Сокол» предлагают максимум усилий для развития рукопашного боя. И их усилия видны на этом турнире, которые дети, я уже вижу, прекрасно подготовлены, да даже ту ну, которую они сейчас делают. И как они будут участвовать? Мне приятно смотреть, что родители поддерживают клуб. Я думаю, с такими тренерами, с такой помощью, которая есть в праворах, рукопашный бой завоюют достойное место в городе права. Спасибо.